Доброе утро всем. Солнышко пробивается сквозь тучи, как и весна пробивается сквозь зиму. Сейчас где-то около... вот, 8 утра. Тишина. Так, тут у нас парень такой красивый. Лапка. Сейчас будем завтракать. Вот такая вот красота у меня. Вот такая красота. Тут весна такая. Вот они. Готовит завтрак. Красиво как. Что, у нас сегодня такой домашний день. Мы приехали покупать рыбу. В какой-то магазин она меня привезла. Она приехала, она никого не бачила. Вот такой у нас Ассортимент? А что ты сюда тут берешь? А что ты хочешь? Я не знаю, я как-то я растерялась. А что ты берешь? Какую-то провесную? Ты сказала, подсчитала скумбрия провесная, говорит, это протухшая. Чат GPT, представьте, выдал. Как так можно? Как на такую рыбу можно сказать протухшая? Протухшая пахнет. Выбросит Она вот чат вообще GPT. замечательная, она как масло. Я вообще беру, это хамса, ну вот есть матиас. О, матчас прикольно. Да. Я у девочек беру. мне очень Боже, какой нравится ассортимент. еще, килька сухого посола. Это вот прям... Да, хамса, килька, они А есть она? офигенные. Ну вот килька, смотри, А, вот это. это прям тоже любовь с лучком. Ну давай возьмем. Это будешь есть? Ну а что делать? Не, и матиас возьмем. Хорошо, давай. Дайте нам жменьку вот этой вот кильки сухпост. Так называется, сухпост, да? Килька сухпост. Какая много большая. Да, килька сухпост. Угу. Так, жменечку нам дайте. Мы сейчас будем разводить костер, печь картошку. Сегодня же Ну, праздник, 3 марта. Ну да, не каждый день бывает. Да, ну смотрите. Ну да, мы еще матиас возьмем, нам достать, например. Угу. А такое что-то мы будем? Ну, тебе нравится? Сейчас я что-то придумаю. Сливу, вот это вот сливу. Ты брала тут? Ну я вот это вот это. И матиаса нам дайте. Парочку, да? И парочку давайте. Угу. Так. Так, наш улов из рыбного магазина. Я, правда, не знаю название этих всех рыб. Тюлька, наверное. А, тюлька и матиас, все правильно. Еще взяли капусточки. Без сахара, у них вкусная капуста. И селеры. Стебель сельдерея с морковкой. И матиас. Сейчас все замаринуем. Пойдем с Таней. У нас вдвоем сегодня. Будем распаливать костер. Мы никогда этого не делали. Ну, почему бы и не сделать это сегодня? Впервые. Хотим картошки печеной. Красота это расцветает. А, вот еще такую я взяла в Авроре штучку к чаю. Хочется попробовать, правда, в молочном шоколаде, но имеет место быть. Уже как-то хочется поесть. Тише, Шанти, никому не рассказывай. Ну, мокрая. Не знаю, конечно, получится у нас это, не получится, но мы будем стараться. Шань, перестань. Теоретически я понимаю, как это сделать. Шанти, ну что там. А практически сейчас будем Никите Сергеевичу звонить, пускай нам онлайн помогает. Сейчас Рома приедет даже. Да не, ну просто если сухие эти дрова, я не знаю, сухие они или нет. Ну, сейчас возьмем, сейчас щипиков. Сейчас, Шанечка, подожди. Это сюда, ну. А там есть что-то? Ну, я не знаю. Гляньте, какие тут. Что? О, Господи. Да. Развлечения в частном доме. Нажарить себе картошки. Картошки нажарить на костре. Ну, что так захотелось, мы прям сейчас будем делать себе праздник. У ребят сегодня еще годовщина свадьбы. Я говорю, я поеду, вони мене не відпускають. Я говорю, может, вы куда-то хотите пойти? Нет, давай картошку жарить. Короче, я тут як в санатории на курорте с собаками. Сейчас будем что-то готовить. Я так поняла, Таня пошла искать этот... О! Щепки! Класс! Они мокрые, не? Нет. Ну давай, боже.
Спортсменки. Нам надо картошка, мы за картошку готовы все сделать. Рукодельница, это потом. Да? Так, конечно. Да ладно. Да, так. Оп. Я типа контент-мейкер, да, тут? Так, вот так вот. Так, все, буду помогать. Надо- Не знаю, правильно я бумажки положу? Надо их пожамкать. О, видишь, Да, это надо... кто опытный в костре. Тебе уже жарко стало? Нет, обязательно. Я Никите уже написала, сказала, что если есть какие-то лайфхаки по распаливанию костра, то мы будем только за. Таня, ну я верю в нас. Да, я тоже. Что там? Сейчас надо каким-то этим топором их. Я знаю, что тут где-то есть топор. Сейчас я. Мне кажется, я смогу. Давай, Тань. Да нифига ты не сможешь. О! Щепочка. А есть еще один топор? Нет. Шанти, я сама в шоке, что происходит. Ну, что происходит. Как-то надо... Давай, сейчас я буду делать. Нет. В общем, мы решили, что мы уже почти победили. Я махаю. Фу. Но оно как-то было лучше, не? Да не маши. Но он сказал махать. Я Никите позвонила, он сказал, надо махать и дать ему разгореться. Вот так вот. Добываем огонь. Таня, мы с тобой победители по жизни просто. Две тельчихи, которые хотят картошки. Выжить в Дубае? Да. Ну, у нас почти. О, видишь? Сейчас... Ну, вот так. Вот так хорошая. Вот так вот хорошая у нас сухая. Встретимся, когда будет хороший костер. Ну, вроде мы молодцы. Вроде бы как оно должно гореть. Это некрасиво снимаешь. Да? Ну, переснял, сейчас чуть разгорится. Некрасиво. Но мы потом и когда красиво будет тоже все. Просто я показываю результат нашей с Таней кропотливой работы. Сейчас будет хорошо уже. А, да. Рома сказал нам, что нужно вот так вот поставить, чтобы кислород поступал. В общем, мы можем выжить в этой всей истории. Добыть себе костер. Даже во влажных условиях. Ну что? Так. Я уже костер не снимала. Но разгорелось хорошо. А потом их прикрыть этой штукой. О! Давай. Помощница. Просто мы станем. Еще один. Помощник идет. Мы все сами. Ну. Добытчицы. Такие, ну, так вот пока делается. Ну вот так, мы сейчас закопаем, смотри. Не сильно получается. А там надо просто разрыть, наверное, да, этой Ну, штукой? сначала так Так я раскопаешь, так раскопала. раскопаешь ямку. Так. Ну, я так все раскопала, аккуратно. Боже, там такие угли прям. Да, потом вот сюда картошку. Ну и все. Я ж точно так же сделала. Или не так же. Ну, надо перемешать, наверное, да, с этим углем? Теперь вот так. Как мы уху готовили на второе, на первое? Это вообще крутая вещь у нас. Ну, Ну, все, класс. о, молодец. Ну, мы тоже молодцы вообще. Так, доброе утро всем из нового дня. У нас тут просто невероятные запахи по всему дому. Что все? Все. Танечка просто какая-то рукодельница. Эти ее прекрасные завтраки. Да, вкусно. Пахнет. Хамончик на месте. Да, красота. Это Танечка сама закрывает помидоры. Хозяйская дитина. Мне тоже надо научиться, в конце-то концов. Давай, старший товарищ, научи меня. Скажу, как делать. Сейчас я буду их... А ты не это? А, вот, еще мне очень нравятся, Таня, вот эти сервировочные... Красота, очень все красиво. Сервировочные тарелки. Я когда-то никак не обращала на них внимания. Они вот они стояли в шкафу, и я думала, что они просто для красоты. Они стояли вот они спрятаны. Но вчера она сервировала стол. Так. И эти завтраки, Тань, можно открывать бизнес и делать... бранчи. Да, бранчи. Боже, красота. Все. Вчера попробовали эту клубнику. Ну, такое. Не в восторг. Салат вчера. Я что-то там ваяла. Чай.
В общем, всем приятного аппетита. Погода у нас никакая, никак солнце не вийде. Взрывы були ночью. Ну ничего, живем. Всем хорошего дня. Ой, ребята тут что-то мне дали попробовать. Я впервые такое вижу. Это сейчас Таня нам расскажет. Нет, это не ест, это Рома ест. А, Таня не ест, Рома ест. Расскажешь? Как это? Кто будет рассказывать? Ладно, давай, Таня, расскажи нам. Это Я не буду тебя. лук специальный такой. Его добавляют... Это крипсы из жареного лука. Да, крипсы и жареного лука. Его добавляют в салаты, посыпают... А что тут написано бекон? Ну, Ну, это с со вкусом, вкусом, это там, да. где нельзя есть такое. Есть просто чистый вкус лука. Вот бургеры, салат. Я А. такое видела на печеночном торте в Ле Сирпо. Ну, а я в салатах пробовала это во Франции. Вкусно? И мы, да, и мы прям ходили искали, я искала по всем магазинам Гренобля. А потом оказалось, ну, и привезли мы, наверное, 3 банки. Так как я вот это, если что-то надо, ходила по всем магазинам Гренобля. 3 банки привезли. Ага. Потом я иду по метро, смотрю, оно в метро продается. Думаю, прекрасно. Ну, метро, А это тоже в метро? Нет, Или это оттуда? французская. В метро она в больших Большая. упакованных, да. Ага. Сейчас буду пробовать. На яичницу дать себе. Да. Да. Так, я тут уже собралась ехать, мне нужно домой поехать. И Таня мне любезно согласилась почикать эти веточки. Я хочу веточку, у нее так красиво стоит. Но я хочу яблоню. Жалко, нет абрикосы. Хочу веточку, и там такие красивые деревья, у них эти верба, да, вербы. Ой, это что такое? Вот это вот. Это груша. Она не будет цвести? Она цвести будет все, яблоня, но мне кажется, позже распускается. Ага. Красивую какую-то мне надо. Взяли секатор и пошли. Ой, вот это красиво. Ну, это большая, да? Это большая, я тебе ее не срежу, мне же будет подрезать, надо срезать та, которая не нужна. А, вот это, наверное. Это вот может не нужная быть. Не-не-не, а вот это вот маленькая, не? Вот мне парочку там их буквально. Привлекаем весну как можем. Такие яблони красивые. Таня говорила, что они специально для Шанти их посадили, чтобы Шанти ела яблони. Ой, класс. Будут... Боже мой. Шанти, посмотри. Мамка поранилась. Мамка поранила. У нас просто месяц ранений. Так, что там хризантемы? Пытаются щось? А их надо срезать вот эти Ну, вот кусты, конечно, да? это все срезать. Сейчас будет стойкое тепло, и уже их посрезают. Ага. Сейчас покажу еще красивые вербы. Они прям... О, наша деятельность. Это отсюда вчера были костры. Вот они красивые. Очень красивая верба. А ты делаешь те, которые вообще не распущены? Ну, я такие срывала. Да? Ну, тоже они быстрее у тебя распустятся. Ну, Ага, эти дольше постоят. ну да. У меня были вообще без... Я даже не знала, что у тебя тут верба есть. Ну все. Не скажу, где находится. Это добро. В общем, сейчас повезу ветки домой. Спасибо, Тонечка, большое. Оп. Чего-чего, но этого добра не жалко. Ой, что это происходит? Ну, что-то произошло где-то. Ой, красивые. Все. Надеюсь, они просто водичку, да, их поставить надо? Да все, Тань, не надо. Ну что я прям буду с этим? Будешь много. Продашь. Станешь, продашь. Кому? Ну, возле дома. Станешь продажи, говорит. А, спасибо. Продаю. Все, я і мої ветки. Ми їдемо додому. Все. Еду. Потом вроде бы мы как собираемся еще пойти устрицы поесть. Таня такое не очень любит, а мы с Ромой по несколько штучек можем приговорить. Собираемся в Черноморку в центре. Где-то там у нас 2 штучки есть. Одна на Баррикадной, одна там, я не помню, как она, Шалом Алейхама, как-то так
называется, не помню, как называется эта улица. Ну, в общем, кто в Днепре знает. Давно я там не была, но почему-то вчера разговорились за устрицы, и Рома говорит, что там мы хотели давно, и все никак. И, в общем, такая возникла идея, поэтому приглашаем вас с нами сегодня на ужин или на обед. В общем, сейчас все свои дела поделаем, и будем что-то думать. Все, поехала я додому, соскучилась. Посмотрим, что там у меня с цветами, с первоцветами. И надо полить там все цветы. И заскочу сегодня еще на квартиру, посмотрим, что там доделали. Надо мне с работниками встретиться. Вот. Вот такие вот планы. На улице холодрыга. Сегодня ночью мы... Ну, так, было беспокойно. Как бы тут в шанте не проспишь, потому что громко гавкает. И я сразу в телефон, ну как-то, я не знаю, я у ребят просто уже, наверное, привычное мне место для сна, и поэтому я проваливаюсь в сон. Редко, когда так бывает, что вот не на своей, да, там, кровати, не на своем месте ты проваливаешься в сон. Вот. И я проснулась от того, что Шанти лаяла, посмотрела. Ну да, у нас сбивали беспилотники, поэтому доносились звуки, и взрывы были. Ну ничего, нормально. Мне, я же еще раз говорю, что мне спокойно, когда я вот там на первом этаже, как-то даже не встается. Вот такие вот справы. Надеюсь, что у вас тоже все хорошо. Я вчера как-то так, такой у нас дом на домашнем был день, пропала я как-то. И вроде бы и не снимала, какие-то кусочки снимала, но так наш ужин и не сняла. Картошку мы так и не поели, потому что она, ну, уже поздно, после того, как мы уже поужинали, она уже приготовилась. Ну, может, сегодня. Как раз холодная картошка, это очень полезно. Резистентный крахмал, когда, ну, приготовишь картошку, покладешь ее в шкурки в холодильник, и где-то около суток она там должна пролежать. Ну, это вообще очень хорошо сказывается на желудочно-кишечном тракте. Крахмал становится резистентным, и все усваивается, поэтому, если хотите есть картошку, ешьте в таком виде. Мы картошку редко едим, но вот так вот получается. Сегодня, я думаю, ее по кусочку приговорим после устриц. Посмотрим, в общем, как будет. У меня еще дома есть тарт, песочное тесто там и меренговая, лимонная меренга. Я хотела привезти ребятам еще, когда первый раз ехала, да, когда Никита провожала, и у них ночевала уже, но забыла. В этот раз надо не забыть сегодня все приготовить. В общем, взяла с собой стирку. Ну, мне неудобно, просто некомфортно, знаете, там, например, я так... У людей, как бы, я такая, вчера хотела еще уехать, а ребята говорят, ну, успокойся ты. Короче, мне немножко так и приятно очень их гостеприимство, и очень неловко. Поэтому у меня такие наезды туда-сюда. Ну, просто самой, конечно, в наше время страшновато ночевать. Так, все, поехала, а то трындю сижу. Хорошее такое настроение. Мы сейчас вспоминали лагерь и показывали, как дочка Арина, Таня и Ромы ездила в лагерь в Аврору в Херсонской области. Это, конечно, непередаваемое ощущение. И я вспоминала свой лагерь, Рома свой лагерь. В общем, у нас какая-то такая день ностальгии. Все, поехала я то. У меня тем для разговоров много. Так, добро пожаловать домой. Я добралась. Вот такая красота у меня здесь уже расцвела. Сейчас буду поливать. Еще один крокус расцветает. Боже, я не думала, что они такие быстрые. Нарциссы. Пошли, пошли. Немножко вот гиацинт наклоняется. Сейчас я его как-то постараюсь этими яйцами подпереть, чтобы он не упал. Тут здесь гвоздичка тоже. Я сейчас буду ставить свои веточки. В общем, несу эту весну домой как могу. Вот у меня здесь такая ваза. Красиво это смотрится. Можно сюда еще добавить, конечно, веточку эвкалипта или какой-нибудь зелени. Ну, пока так. Потом Никита приедет, что-нибудь придумаем. В общем, что? Какой у нас сегодня день недели? Я уже потерялась. По-моему, сегодня среда. Що у нас вчора було? Коли світ здається хаотичним, зробіть щось маленьке, але впорядковане. Заправте ліжко, напишіть список планів, приберіть у шафі, це справді працює. Ну, в принципі, у нас було вчора впорядковане маленьке розжигання костра. Мы справились. Я как раз вчера было затмение. Все хорошо.
Прожили і далі живемо. Так, що тут у нас? Відданість. Це гарна риса характеру, але не тоді, коли вона стосується домашньої футболки, яка вже нагадує зоряне небо. Придбати новий красивий домашній одяг та і запишіть собі в to-do лист. Я, кстати, очень хочу себе одну пижамку такую. Я уже приехала, закинула стирку, сейчас буду с ветками разбираться, тут упорядочивать то, что уже посушилось, а потом у меня встреча. В общем, я придумала себе, ну, мне понравилась там одна пижама, она такая с классным завтрачным, короче, с вайбом завтрака. И, может быть, завтра с Таней доедем в караван, посмотрим. Не знаю, у меня такие планы. Сегодня устрицы, завтра в караван. В пятницу я записалась на маникюр-педикюр. Конечно, мой палец будет без педикюра, ну, а что робить? Посмотрим. Я, кстати, нормально с пальцем. Там у меня девочки пишут, мне спрашивают, не почернел он, ну, может быть, попозже почернеет. И вот кровь нормально запеклась, и не болела у меня, не пульсировала. Я этого очень боялась, что я не смогу спать ночью, но вот 2 ночи уже прошло, все хорошо. Слава богу. Я думаю, что это ваша позитивная энергетика так на меня влияет. Я буду заканчивать это видео. Оно такое у меня получилось сборная солянка. Ну, в общем, какие дни, такие видео, понимаете? Увидимся. Я надеюсь, что мы сегодня все-таки до устриц заберемся. Увидимся. Я хочу показать, ну, черноморку. У нас их 2 на Баррикадной. Мне очень нравится. Не на Баррикадной. На Баррикадной это, которая побольше, а та, которая поменьше, уютная. Ну, посмотрим, куда мы сегодня отправимся. Поэтому не переключайтесь, не ходіть по іншим каналам, як то кажуть. И приходите, всегда всем очень рада. Благодарю за подписки, за вашу активность. Такая на канале видео с мошенниками вызвало интерес. Ну, как бы такие темы, они всегда, когда их поднимаешь, они, ну, вот, вызывают интерес у людей больше, чем какие-то эстетик или какие-то такие, знаете, домашние влоги. Людям интересно, и мне очень приятно, что вам интересно у меня на канале. Всех люблю, обнимаю, увидимся обязательно. Сегодня еще продолжу снимать. А сейчас сяду, буду монтировать, потому что треба це робити. Все, люблю, обнимаю, пока.